На вашу думку, взагалі, я пропрошую за таке уточнення. А оці дії Кремля направлені проти фіно-угорського народу. Чи правильно я розумію, що це можна пов'язати з тим, що ви перелічили саме зближення з такими країнами, як скандинавські країни та Фінляндія, з якими зараз у Росії не дуже вдалі відносно чи інші причини? Далі безусловно, нам так ставительського направлення дуже інтересна кооперація з? Братскими народами в последнее время любые связи даже культурного характера полностью не допускаются со стороны российских властей, и что самое такое заметное, если посмотреть вот на опять же, Карелию недавно, несколько раз уже подряд, Патрушев высказывался о том, что якобы финские власти и испанские уже теперь выпилил, и даже норвежские пытаются начать разгонять сепаратизм в этих регионах, хотя по факту они никак не заинтересованы в этом. Они больше за... Ну, вы знаете, Северная Европа, она любит миролюбивую политику. То есть это опять начинается нарративы Кремля в пользу того, что все вокруг виноваты, они хорошие. Но Недавние события по вступлению в НАТО, Швеции и Финляндии, как бы опять же показывают, что страны очень обеспокоены агрессией России, а финно-угорская идентичность оставшихся живых народов Российской Федерации уже является такой картой, наверное, мягкой силы, которую Кремль пытается использовать, сказать, что на самом деле это угнетают финно-угорские народы, допустим, в Северной Европе, а в России все хорошо. Но мы прекрасно понимаем, что это не так, это очередне попитка підікраїть реаль, реальные реальність существуючі діла нагадали зараз що ви спілкуєтеся з представниками партизанського партизанських рухів які діють на території російської федерації як взагалі от е, вони е, та зокрема і ви оцінюєте боточний стан саме партизанської боротьби на території російської федерації та взагалі які очікування у цих людей які ведуть таку досить Ну если еще, так можно сказать, на бесплатную, або на ветшайдушную борьбу. Ну, касательно партизан можно сказать точно, что они, <клышко> что они занимают разную роль, и в зависимости от того, на каком уровне они сами координируются. То есть некоторые из них наносят стратегический урон, а в некоторых такие, такие легкие тактические, но при этом существенно материальные. Ну, что это значит? Что все зависит от случая к случаю, Однако тенденция показывает, что опыт у таких формирований нарабатывается. Их навыки улучшаются, и таким образом достигаются стратегические цели с более высоким уровнем урона. При том, что партизанская деятельность, она же охватывает абсолютно разные регионы Российской Федерации, и поэтому это автономные ячейки, которые между собой никак не связаны, но при этом занимаются единым делом это помогает сохранить их анонимность и увеличить более тяжелые раны. Ну, знаете, как существует концепция «тысяча ран. Вот они выполняют именно данное направление. Партизанские рухи, они набирают, набирают оборотов. На вашу думку, взагалі, целом, цей процесс, он так и будет далее развиваться, что поступово, поступово, поступово будут сильнее рухи опоры, или в певний момент наступить какая ситуация после которой там, это определенную громадянскую вину в Вот якобы, видишь, в этот процесс в, в перспективе? Ну, как говорится, история покажет, конечно. Но находясь в данном историческом отрезке, можно сказать точно, что люди постепенно понимают, что иного выхода нет, что так или иначе придется решать свои проблемы самим, а ухудшающаяся экономическая и даже во многом больше такое социальное политическое положение в стране также является значительным толчком. Что я имею в виду? Те же самые бывшие вагнера возвращаются обратно, и, получив боевой опыт и при этом безнаказанность, они становятся якобы новыми героями Российской Федерации. Для тех людей, кто так или иначе все-таки обладает критическим мышлением, они понимают, что это куда значительная весомая опасность для их собственной жизни. Поэтому им придется так или иначе брать уже самим руки в оружие, и защищать свою семью от вот таких вот непонятных личностей. Поэтому, на мою думку, все можливо, и тенденция показывает о том, что мы идем именно вот к тому, о чем мы только, с чего мы только начали, о развитии партизанского движения.